Настраиваем камеру. Вот, все. Ребята, всем привет! И сегодня я вам покажу, что в моем холодильнике. В моем холодильнике? Да, в моем холодильнике. Итак, ребята, в моем холодильнике находится куча всего, всяких предметов. Но давайте же мы посмотрим. Итак, вот так выглядит вообще моя кухня. Вся. У нас тут на холодильнике всякие магнитики висят. Раскрываю секрет. Кто же моя мама? Пишите в комментариях, как вы думаете, кто моя мама? Вот это или вот это? Пишите в комментариях, а я пока повешу это на место. Вот. Вот тут у нас всякие. Ну и так, мы открываем холодильник. В холодильнике у нас продукты, естественно. Вот тут еда. Вот фанта, молоко, майонез и всякая всячина тут у нас лежит. В общем-то, мне кажется, у нас холодильник полный. Вот суп, наверное. Нет, ребята, это не суп, это салат. Суп выше. Так, давайте же посмотрим, что в моем морозильнике. Итак, опять показываю, кто моя мама. В морозильнике вот тут 3 ящичка. Вот лежат здесь всякие пакеты. Следующее. Вот тут все у нас лежит. И вот тут у нас мороженки лежат. Вот так вот цветочки. Ну, ребята, я так думаю, конфеточки, какао. Я думаю, сейчас поставлю. Думаю, что на этом все. Вы посмотрели, что в моем холодильнике. И теперь магнитик. А что насчет магнитика? Пишите в комментариях, кто из них моя мама. Если вы отгадаете правильно, то я выполню ваше любое желание. Сделаем так. Пишите, кто моя мама. Справа или слева, кто стоит, кто моя мама. Если вы угадаете... Короче, сделаем сейчас. Так, не могу сказать. Вы, значит, скажете, кто моя мама. Справа или слева. И потом пишите ваше желание. Если вы отгадали правильно, то я выполню ваше желание, в которое вы написали. Итак, ребята, уже конкурс начинается. Вот так вот конкурс начинается. Часики, шляпки всякие. И давайте последний раз покажу. Условия конкурса вы знаете. Всех целую, люблю, пока!